Атан Хазін один із засновників і керівників волонтерського проекту Аеророзвідка, командир Єврейської сотні самооборони Майдану, 2013-2014 роки. Боєць АТО. Аеророзвідка це волонтерський проект для допомоги армії України. Метою аеророзвідки є забезпечення підрозділів Державної прикордонної служби України та Збройних сил України, які діють в зоні АТО безпілотними літальними апаратами та технічними засобами розвідки. Проєкт отримав визнання Міністерства оборони та Генштабу України. Для реалізації цього проєкту долучаються українські фахівці та ентузіасти і спортсмени. Головна мета проєкту збереження життя бійців та мирного населення України. Натан, у нас є фотографія. Я думаю, що ми у вас її взяли вашого штабу. Одного із штабу. Одного з штабу. Може, ми можемо показати. Нет, это все не то. Это не выглядит, Это не мой штаб. Это не ваш штаб, штаб <с tôi> это вообще не штаб. И это не штаб. И давайте. В общем, не важно, поверьте на слово, когда найдем, покажем, что это очень современный штаб. Но для того, чтобы заниматься аэроразведкой, нужны большие средства. Вот он. Вот он. А большие средства, как ему дают? И средства, и денежные, и еще и оборудование. А, абсолютно все средства, которые. Есть в нашем проекте, это средства, которые мы получили от частных доноров, от людей, которые в Лондоне, в Мельбурне, слали по 20 паундов нам. Были инкогнито-бизнесмены, мои друзья из предыдущей жизни, которые, услышав то, чем я занимаюсь, помогли нам финансово, продолжают помогать на сегодняшний день выкрестилась какая-то а, когорта людей, которые остались. К сожалению, сегодняшняя экономическая ситуация, отношение а, к волонтерскому движению сегодня идет на спаде. А, но при всем при этом мы продолжаем а, работать. И а что значит на спаде? А, у людей нет денег. Мы чувствуем, мы ощущаем на себе а, тот приток денег, который был а, в прошлом году а, а, там перед Дебальцево. Мы собрали 30 тысяч долларов за сутки в Фейсбуке для обеспечения радиосвязи. Это время безвозвратно ушло, и сегодня единицы помогают нам через Фейсбук. Но при всем при этом нам удалось сформировать конструкторское бюро, нам удалось сформировать два штаба в секторах. Мы получили совершенно потрясающий человеческий ресурс, это добровольцы, которые пришли к нам. Речь идет о необычных солдатах, о необычных добровольцах. Это люди, которые должны дружить с техникой, люди, которые должны дружить с головой, люди, которые не вмешиваются в перестрелки. Это люди, которые в состоянии обеспечить глаза, уши армии на линии фронта. Нам удалось это сделать в двух секторах на сегодняшний момент. Два сектора – это какая 220 километров. 220 километров. Совершенно верно. И будем двигаться дальше, дай бог. Препятствий никаких. Препятствий со стороны армии, ну те, кто находится на передовой, прекрасно понимают, наш, то, то чем мы занимаемся. Есть несколько мест в Донецкой области, которые удержались и продолжают быть украинскими на посредством работы нашего подразделения. В необходимости нашей работы не сомневается никто на передовой. С генштабом было больше сложностей, но доброе слово и сила делают больше, чем просто доброе слово.